Друзья, всем привет! Меня зовут Ирина, я партнер компании Skinny Boutique, занимаюсь бизнесом в интернете. И только что вернулась из банкомата, сняла свою зарплату. Часть зарплаты сняла, потому что часть оставила в кабинете у себя на внутреннем счете. И вот такой вот веерочек сняла на ну, необходимые потребности. Вот с этой вот карточки то есть вот такая вот карточка, она именная, она есть абсолютно у каждого партнера, присылается в день регистрации. И, знаете, недавно девушка задавала такой вопрос интересный. «А Ирина, вам как вообще нравится работать? Ну, ребят, смотрите сами. Я работаю в компании уже три года, и сейчас у нас утро не ранее, ну где-то ориентировочно полдесятого где-то утра. И вот сегодня я на 8 часов отвела своего сыно сыночка в сад. Я пришла домой, попила кофе, сходила в банкомат, сняла денежку. Сейчас вот записываю для вас видео, то есть я никуда не тороплюсь. Мне никто не указывает, что мне делать, сколько мне работать и когда, в какое время. То есть я сама определяю себя график работы и вообще сама руковожу своей жизнью. То есть я работаю в интернете за компьютером и при этом свою работу чередую со всеми домашними делами. То есть я обычный человек, то есть у меня две руки, две ноги, одна голова и такие же обязанности, да, как у обычной мамочки в декрете. То есть это стирка, уборка, готовка, э, глажка, с ребенком там побыть. Ну, все-все-все. Все то же самое, что есть и у вас. Я ничем от вас абсолютно не отличаюсь. Просто когда-то я приняла решение, что э, мне не нравится жить так, как живет большинство людей. То есть когда вы ходите э, с утра до вечера э, на свою работу по найму, и при этом, э, если человек еще мало зарабатывает, то ну, это как бы очень печально. И когда я увидела рекламу о том, что требуются сотрудники, да, я просто поставила девочке, которая выставила эту рекламу, плюсик, она мне выслала информацию, я ознакомилась, я поняла, что это мне подходит, и все, с тех пор вот так вот я работаю в интернете. Поэтому, друзья, думайте сами, решайте сами, хотите ли вы получать зарплату каждую неделю, вот такие вот денежки на личную банковскую карту, при этом мы работаем без продаж, без беготни, без каталогов, без уговоров там каких-то, не знаю, то есть... Ваша задача размещать рекламу в социальной сети, помогать людям регистрироваться, обучать их и получать пассивный доход. Думайте сами, решайте сами, нужно вам это или нет. Спрашивайте подробную информацию, ставьте плюсик в комментариях под видео. И кто-нибудь из наших партнеров или я вышлем вам подробную информацию для ознакомления. Ну, я желаю всем хорошего солнечного дня, такого же солнечного и прекрасного дня, как у меня сейчас. Ну и до новых видео. Всем пока-пока.